Всем привет, с вами Максим Волков. Сегодняшний влог посвящается руфингу и зацепам. В этом влоге сегодня мы будем где-то лазить, где-то повисать на высоте. У нас в городе не так уж и много, точнее в городском поселке не так уж и много высот. Так что найдем, там и будем висеть. Первый зацеп, я думаю, сделать вон там, если будет вам видно. На водонапорной башне. Сейчас сидим, дожидаемся, пока рабочие пойдут домой. Ждем 5 часов вечера, чтобы туда спокойно залезть, чтобы нас не выгнали. Вот мы уже подошли к этой башне. Не дождались мы, пока рабочие уйдут. Здесь есть охранник. Мы полезем быстро. Надеюсь, что нас не увидят. Погнали. Крепление на голову я не взял с собой, забыл. Придется держать камеру в зубах. Будет неудобно. Слазить. Я уже это снимать не буду, потому что неудобно камеру держать в зубах. Все, мы слазим. Этой высоты нам было мало. Сейчас думаю найти что-нибудь повыше и забраться туда, сделать какой-нибудь зацеп. Залезли мы вот на такие вот бочки, повыше, чем там, где мы были. Вот вид, сейчас вам покажу.
сегодня получился вот такой вот влог. Поруфили немного, зацепы поделали. Было интересно. Если понравился влог, Подписывайтесь на канал, ставьте пальцы вверх. лайфхак от Игоря: засыпайте быстро.